Доброго с балом утра. На улице опять красиво, сонечко, птички в тебе чуть, 14 градусов теплого, так сказать, мороза. Все, как положено, красиво. И вот еду я и думаю себе такую думку. А вот странно, вам не кажется? Ну, это моя думка, мне так кажется. А вам не кажется и хорошо. И это не значит, что как бы кто-то из нас не прав, просто вам все равно, а я решил про это сказать. Так вот. Вот люди устроены удивительным каким-то образом. Большинство, не все, вы-то, конечно, все молодцы, я всегда это говорю, чтобы вы не думали, что я именно вас имею в виду. Я о себе, это про, про меня, хай будет. Это вообще, как это, видеоблог про меня. Так вот, люди как-то сочувствуют чужому гору, и в какие-то трудные минуты помогают другим людям с большей какой-то радостью и самоотверженностью, чем, например, если у человека другого что-то стало хорошо или лучше, и чтобы за него порадоваться, да? Вот если, например, у человека э, сломалась машина, там, сварив дом, э, кто-то помер, да? то вся улица практически, всем селом может собраться и прийти человеку на помощь. Другое дело, когда человек, например, купил машину, или там купил дом, или, ну, все там что там что-нибудь. И вот эти все люди, которые в печальные моменты готовы прийти к нему на помощь, в радостные моменты жизни этого человека, скорее всего, будут ему завидовать, обзывать его какими-нибудь нехорошими э, обзываниями и между собой, так сказать, судачить и мудачить по поводу того, что вот падла, десь накрав грошей, че там на а, а мне там что-то там, як его оказав а что они... Не... ну и так далее. То есть, получается, что нам всем погорувать о ком-то значительно приятней и лучше, чем за кого порадоваться. В общем, скажите, как ваше мнение по этому поводу. Вам что, легче горевать, чем радоваться за других людей? До свидания.